Так, всем привет! У нас сегодня мороз, 14 градусов. Товарищ Рафаэль с попой замерзшей. Ничего гулять не хотел идти. Вот, но я его выгнала, одела, говорю, давай гуляй. Вот. Сейчас он походит, наверное, побегает. Ну, сейчас побольше стал бегать. Это раньше выйдет, стоит как этот суслик. Сказали, что он немножко оброс. Вот, сейчас лошади мне еще гуляет. Часть у меня уже погуляла. Так как в пастухах мы уже гулять не можем. Вот. Потому что пастухи все в сугробах. Их только просто перешагнул ленту и все. Вот. У нас осталась только левада и свободный выгул некоторых лошадей, которые не убегают из дома. Они уходят туда в пастух открытый. Там у нас сено лежит. Они его кушают. Еще. А, насчет этого, света. Просто не надо так паниковать. Свет у нас часто вообще не включается. И он уже несколько лет вообще не включался. У нас новая линия проведена, хорошая, крепкая. Провода просто так не рвутся. Но просто вчерашний день был. Вот, видите, провод, кабель в снегу. Вот этот провод первый я сама чистила. То есть оно налипло, замерзло. Получилось вот так. То есть несколько лет у нас вообще не было отключения света. Вот вчера был единственный случай, и то уже поздно вечером его дали. У меня троглодиты гуляют. Это те, кто не убегает от дома, которым шляться не надо. Единственное, мне сейчас Рафаэль гуляет, не надо. Мне, конечно, гуляет хорошо. Кушают. Не буду их трогать пока. Вот такие дела. Так что пока нам никакого этого не надо. Как его зовут? Генератора. Дорогое удовольствие. Сейчас генераторы стоят очень дорого. Ну, пережили мы, да. Да, руками покачали воду. Ну, в принципе, это не так было сложно. Тем более Артем мне помог. Мы с ним привезли, напоили. Ничего затруднительного не было. Так, мы сегодня идем в Рафаэля работать на корде. Да? Жёг подвинул? Жёг подвинул. Что это полный рот? Ты посмотри, даже не жуется. Куда ты нахапал? Вся жадность тебя погубит. Обжорство тоже. Смотрите на него. Ой, господи, плюнь уже, плюнь. Ну зачем тебе полный рот? Ты посмотрите на него. Не жуется ведь. Не отбирай повод, пожалуйста. Выглядит полный рот, но достал какой. Не иди отсюда. А у Кати нет переходника на корду? Катя, переходник нужен на корду. Эй, суслик. Суслик. Давай, прими. Посмотрите на него. Вот видно, да? Вот этот полный рот сена. Вон за щекой лежит все. Напихал. Вот она. Кучка сена. Чудик ты заморский. Господи, ты куда поскакал? Все видели утром погоду, я показывала, да? Тихо, смирно. А сейчас метель. Все. Он успел погулять без снега, без метели. А сейчас метель метет. Шагай. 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 Не ко мне ж. Гоняет меня. Аня с Харлеем пошла работать. Пошли. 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 Хорошо. Два мужика вышли
Шагом. Рафаэль не знает голосовых команд. Вот, шагом. Короче, сыпет. Знаете, как будто природа забыла, что она нам насыпала уже 80 сантиметров. Так, что-то маловато. Шагай. Шагай. Это что за развороты? Шагай. Вот сейчас два гнедых жеребца работать. Куртку надеть. Шагай. Метет. Шагай. Это что такое у нас? Ты забыл, как круг выглядит? Видите эту позу коня? Сжался, голова вниз. Это значит, что ему не нравится, что снег идет. Ой, эта снежинка попала в камеру. Шагай. Шагай. Давай, давай. Шагай. Шагаем. Шагаем. Давай, давай, давай. Шагай. Давай от стенки уйдем. Шагай. Снег в лоб. Да не развернешься. Нет. Шагай. Шагай. Не надо к нему. Шагай. Там смотрите, что творится. Как сыпет. Шагай. Отвлекаться сильно нельзя. Все сыпет, прям засыпает. Давай, давай, давай. Ой, как противно-то. Шагай. Ну что такое? Придется. Чуть-чуть. Давай, давай, давай. Извиняюсь, перчатка нам сырая. Рысь! Рысь! Никакие резинки мне не нужны, он сам голову не сдержит. Рысь! Ленивая жопа! Давай, давай, давай! Сейчас тебя все под ноги упадет, будешь так делать. Мы еще резинки не зацепили. Давай, Россия. Хоп. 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 Неудобно. Снять хочется. Рысь. Рысь. Да, Рафаэль, ну как вот... Ну-ка, рысь. Ленивая задница. Давай. Рысь. Рысь. Давай, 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 давай. Рысь. Сейчас жоп напарю. Сдувает холмы. Рысь. Клин, через его жопу встал. Рысь. Я отвлекаюсь, все, он встает. Давай, давай, давай.
Мы пришли с занятия. Вот сейчас я его раздеваю. А он все ест еще это сено во рту. Он его держал. Хранил, чтобы никто не украл, да, Рафик? Давай сниму, потом дожуешь. Давай? Давай. Ух, второе мне надо. Ага, чтобы на сено на железе тоже не осталось. Все в снегу. Все, доедай свое сено. Молодец. Молодец. Мы сегодня не потели, мы сегодня так. Такую метель. Прям настоящий февраль. Такую метель. Ай! Одному козлу хорошо. Да, козел? Как всегда. На камеру он не работает. Ну что, в такую метель нифига не поработаешь. Ну, продолжим показывать собак. Это наш старый немец, ему 10 лет. Хакер. Его зовут Хакер. Хакер. Старенький, полопуший. Еле ходит. Да? Но еще умудряется в деревню уходить. Да? К другим собакам. Наргизка еще есть наша охрана. Наргиз. Там что-то подобие алабая. Наргиз. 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 Не буду я сильно беспокоить. Вот она. Выйди. Ну выйди, ну выйди. Вот. Подобие алабая. Ей тоже 10 лет. Ну, конечно, проверять всегда надо. Вот. Но это еще не все. Это еще не все собаки, да, Наргиз? Машину занесло. Все занесло. Уплывем мы как походу в этом году.